Там сейчас идет дождь, лужи, это все понятно. Дело в том, что вот уличная собака со мной раз. И я лишаем не заражусь, а если заражусь, то я его вылечу. А вот у этой голова пробита. Вы видите, пробита голова. Я сейчас не знаю, где найти даже хотя бы перекись элементарную. Собака в адеквате все, но кто-то, какой-то же мразь ей пробил голову. Я не понимаю.